Все. Привет. Как дел? Нормально. Че, мама позвонила? Что? Мама позвонила? Да. Че, рассказывал? Ничего. Да? Да, Когда в отпуск надо? Ничего не говорит. да не, сегодня звонили. А? Звонили Чего? маме. Кто? По поводу? Вы звонили? Да. Ага. Че, открой балкон? Так, здесь. Это круто. Так. Где? Может, здесь? Да, это здесь. Надо будет искать. Так. Может, будут эти? Чё? Так, ладно.
Что с моим скинула? Ничего не понял. Покупаю. Все. Скин готов. Нет, какая-то. Так, все, конец.